Здравствуйте, меня зовут Волков Александр Владимирович, и я являюсь заведующим сектором археологии и древней истории Чувашского национального музея. Мы начинаем цикл мини-экскурсий, в которых мы будем рассказывать о древнейших периодах истории человечества и о истории Чувашского края, начиная с древнейших времен. Мы все привыкли с курса истории, что историю мы делим на первобытный мир, древний мир, средние века, новое и новейшее время. В археологии же существует несколько другая периодизация истории. И историки, археологи разделяют историю человечества на каменный век, бронзовый век, ранний железный век, средневековье, новое и новейшее время. Самым древним периодом является каменный век. Начинается он с появлением первых предков человека, то есть около 2,5 миллиона лет тому назад, и заканчивается всего лишь 5000 лет тому назад. Этот огромный промежуток времени археологи подразделяют на подпериоды. Внутри каменного века выделяют древний каменный век, или как еще его называют палеолит, выделяют средний каменный век, который называют мезолитом, и новый каменный век или неолит. Итак, что же касается каменного века Чувашии. Самым древним археологическим памятником Чувашии является стоянка древних людей около деревни Уразина Янтикского района Чувашской республики. Там в 1936 году московский археолог Александр Яковлевич Брюсов провел археологические исследования и на глубине более чем 5 метров обнаружил прослойку, состоящую из углей и костей животных. То есть это место, где древние люди готовили себе пищу. Возраст этой стоянки 30-40 тысяч лет. Кроме этой стоянки, на территории Чувашии обнаружена древняя стоянка-мастерская Шалма около города Цивильск. Именно на этом месте древние люди изготовили свои первобытные, достаточно примитивные орудия труда и остатки от изготовления, остатки камней там были обнаружены археологами и которые представлены у нас в экспозиции. Около 10 тысяч лет тому назад климат начинает меняться, приходит более теплый климат, и вся флора и фауна меняется. Вместо живших здесь мамонтов, бизонов, шерстистых носорогов приходят те животные и растения, которые живут здесь и сейчас. То есть это лисицы, волки, зайцы, утки. И, конечно же, для охоты на них нужно было изготовлять более совершенные орудия охоты. И именно в это время люди начинают активно использовать лук и стрелы. Конечно же, для изготовления каменного наконечника необходимо было усовершенствовать технику обработки камня, что, собственно, и происходит в связи с этим. И ученые выделяют эту эпоху в отдельную эпоху, такую промежуточную между древним каменным веком и новым каменным веком, выделяют средний каменный век, или, как называют еще ученые, мезолит. Памятники эпохи мезолита у нас также изучены, материалы их представлены в экспозиции нашего музея. Здесь можно выделить и топоры, и тесла, с помощью которых они изготовляли, обрабатывали дерево и строили себе дома. Памятники эпохи мезолита обнаружены в большом количестве в Заволжье, так называемые мукшумские стоянки. Там были проведены археологические исследования, обнаружены древние предметы. Кроме этого, памятники эпохи мезолита можно найти и по берегу реки Сура. В частности, один из таких памятников был обнаружен в Алатырском районе. Но человечество не стояло на месте, оно постоянно развивалось, постоянно совершенствовало свои технологии. И около 8 тысяч лет тому назад человечество вступает в новую эпоху развития, которую называют новым каменным веком или неолитом. Именно в эту эпоху происходит одна из первейших революций в истории человечества, так называемая неолитическая революция. Из курса истории мы помним, что революция – это коренное изменение. Так что же коренного произошло? Смысл неолитической революции в том, что люди переходят от присваивающего хозяйства к производящему. Что это значит? То есть основное место в хозяйстве древних людей – место собирательства,
охоты и рыболовства, начинают уже занимать земледелие и скотоводство, люди стали меньше зависеть от условий природы, что, конечно же, положительно влияло на их жизнедеятельность. Кроме того, именно в эпоху неолита люди начинают изготовлять керамические сосуды, фрагменты которых обнаружены у нас на территории Чувашии и представлены в экспозиции нашего музея. Первые сосуды были вот такой вот формы, похожей на половинку яйца, то есть и поэтому эти сосуды так и называют яйцевидными. Именно в такой посуде люди варили себе пищу, причем они не могли его подвешивать над костром, а вырывали ямку, клали горячие угли, а сверху устанавливали этот сосуд, и люди начали употреблять уже вареную пищу, что, конечно же, положительно сыграло на увеличение жизни людей. Ведь нам и сегодня говорят о том, что надо есть вареную пищу. Ну и технология изготовления каменных орудий меняется и становится она более совершенной. И орудия в ту эпоху, конечно же, намного сильно отличаются от предыдущих эпох, они совершеннее. Именно в эту эпоху люди начинают шлифовать и сверлить каменные орудия. Памятники эпохи неолита обнаружены по течениям рек Сура, Аниш, Цивиль и Волга. На этом заканчивается наша первая экскурсия, посвященная каменному веку. Всего хорошего, до новых встреч!